Денисе, ви, наскільки нам відомо, є одним з таких найбільших порушників режиму. Ну, принаймні, любите таке світське життя, нічні клуби, погуляти з друзями. Ну, ви хлопець молодий, тому молодим хлопцям все це притаманне, просто не дуже притаманне футболістам. Це було раніше. била ранше дійснітельне за зараз... Наверное, в первую очередь после переезда в Днепропетровск все это исчезло из моей жизни абсолютно. Я пересмотрел свое отношение, свое поведение, свой быт. Ну и, наверное, отношение к своему делу любимому. Поэтому всего-то все то, что вы сейчас назвали, абсолютно нету. Я не помню, честно скажу правду, искренне. Я не помню, когда я последний раз посещал ночные клубы или какие-то вечеринки. Все мои выходные, все мое свободное время проходит дома с семьей, с женой, с ребенком. Раньше, я так разумею, это было в Киеве. Раньше, раньше присутствовала я не отрицаю этого, но опять же, это все... Нечние клубы до ранку, алкоголь и так и ну, возможно, возможно и такое, но... Было будем так говорить, называть это нарушением режима. Нарушением режима и я это все связываю с молодостью, с неопытностью, с ветром каким-то в голове, еще чем-то. Ну, так скажу, огромное спасибо моей жене, в первую очередь, потому что с появлением ее в моей жизни я кардинально пересмотрел свои вещи и полностью понял, сам для себя в первую очередь принял решение, что хорошо, что плохо. Среди всех украинских футболистов у вас больше татуювань. Какое татуювання приносит удачу? Есть такое? Ну, я на удачу не делаю на самом деле, но... Да, действительно, я первую татуировку сделал в 17 лет. Будем так сказать, это моя пристрасть. Мне это нравится. Каждая татуировка несет лично для меня особый смысл. И все.